Приїжджаєш в мирні наші города, дуже багато народу ходить, чомусь до сих пор думає, треба йти. Ну, якщо підерам не дати по зубам, вони не зупиняться. а хто їм може дати по зубам? НАТО, Америка, ну, це потрібно ну, робити нам. У нас другого виходу немає. ну, если вы думаете, что придут русские и жизнь станет это, да не, посмотрите на оккупированные территории, посмотрите, что там делается. Люди там страдают, плачут, живут в рабстве. Мало того, я скажу, вот эти оккупированные территории, первые на штурме, ну это мясо, это идут батальоны ДНР, ЛНР и шторм З. ну эти зеки. Их пускают просто штука, ну, тупо, чтобы узнать наши позиции, чтобы мы там э, отработали их, и они с дрона увидели, где мы сидим. Вот это, ну, вот, э, русский мир. Э, так что э, хотела, чтобы это уже начали понимать. Давно пора. Да, да. И приходили к нам, э, и ну, мы совсем справимся. Тильки разум. <laughs> да, разум. Да, тильки разум, да.